Всем доброго времени суток! Вы находитесь на канале Нисула, это канал о вязании. Меня зовут Валентина. В сегодняшнем видео вместе с вами я буду вязать вот такой узор. Этот узор называется зигзаги. Он относится к серии ленивых узоров. Еще эти узоры называют ленивым жаккардом. Вот так выглядит образец с лицевой стороны, а вот так он выглядит с изнаночной стороны. Достаточно аккуратно, протяжки небольшие. Перед тем, как приступить к вязанию образца, давайте вспомним, как формируются узоры ленивого жаккарда. Они формируются за счет вытянутых петель. Если вы обратите внимание на образец, здесь четко видно, где находятся вытянутые петли. Еще одно правило, которое касается вязания ленивых узоров: цвет пряжи меняется каждые 2 ряда. Первые 2 ряда, лицевой и изнаночный, вяжутся одним цветом пряжи. Следующие 2 ряда, лицевой и изнаночный, вяжутся другим цветом пряжи. И таким образом каждые 2 ряда цвет пряжи меняется. И за счет этого мы получаем еще один плюс вывязывания узоров ленивым жаккардом. Мотки в работе не путаются, так как каждые 2 ряда вяжутся только одним цветом. Теперь давайте рассмотрим схему узора, которую мы с вами сегодня будем вязать. У меня на рисунке есть пустые незаполненные клеточки и есть клетки, которые заполнены крестиками. Пустые клетки обозначают один цвет пряжи, а те, которые заполнены крестиком, обозначают другой, второй цвет пряжи. В моем случае сегодня пустая клеточка будет обозначать белый цвет пряжи, а клетка, которая заполнена крестиком, обозначает серый цвет пряжи. Каждая клеточка обозначает одну петлю. То ли она пустая, то ли она с крестиком. Раппорт у меня здесь обозначен прямоугольной областью. Он состоит из 10 петель по горизонтали и 34 рядов по вертикали. В моем рисунке, на моей схеме обозначены только лицевые ряды. Это значит то, что изнаночные мы будем вязать по рисунку. Узор получается за счет вытянутых петель. Вытянутая или снятая петля в лицевом ряду — это петля, которая переснимается на правую спицу не провязанная, и при этом рабочая нить идет за работой. В изнаночном ряду вытянутая или снятая петля — это петля, которая снимается на правую спицу не провязана, и нить рабочая идет перед работой. Для своего образца я набрала 23 петли. Из этих 23 петель 20 петель — это число, которое кратно 10, так как у нас в раппорте 10 петель. Одна петля идет для симметрии полотна, чтобы полотно выглядело одинаково как в начале, так и в конце. И плюс еще 2 петли — это кромочные петли. У меня они на схеме не обозначены, они в рисунке не задействованы, и в образце я их буду провязывать следующим образом. Первая кромочная снимается не провязанной, а последняя кромочная провязывается изнаночной. Итого в образце у меня 23 петли. После наборного ряда я провязала несколько рядов в высоту для удобства. Вы можете этого не делать. Вы можете сразу после наборного ряда изнаночный ряд провязать изнаночными петлями и сразу потом со следующего ряда приступать к вывязыванию рисунка. Сейчас у меня будет первый ряд по схеме провязываться серым цветом. Предыдущий ряд у меня был провязан белым цветом, и сейчас я 2 ряда буду вязать только серой нитью. В первом ряду по схеме я вижу, что первая петля идет серым цветом, затем следующая петля должна быть белая, следующая серая, потом белая, серая, белая, и таким образом до конца. Вторую нить я никаким образом не закрепляю, я ее просто буду придерживать пальцами, и если бы я вязала полотно для какого-то изделия, я бы поступила точно так же, то есть заправляю нить, закрепляю я в конце работы. Итак, приступая к вязанию первого ряда, снимаю первую кромочную. И следующая петля по схеме узора идет серым цветом. Я провязываю следующую петлю
серой нитью. Следующая петля после серой петли идет белым цветом. И каким образом я буду ее сейчас формировать, эту петлю? Я ее просто пересниму на правую спицу, не провязанной. Вот так. И нить у меня при этом в лицевом ряду идет за работой. Следующая петля провязывается серым цветом. Следующая петля переснимается на правую спицу не провязанной, нить опять за работой. Следующая петля провязывается серым цветом. Следующая петля белая, поэтому я ее переснимаю на правую спицу не провязанной, нить за работой. И таким образом я вяжу до конца ряда. Одна петля провязывается серым цветом, следующая петля переснимается на правую спицу не провязанной. Последняя кромочная петля провязывается изнаночной. Я провязала первый ряд до конца, и сейчас я поворачиваю работу на изнаночную сторону. Все изнаночные ряды провязываются по рисунку. Первая кромочная снимается, далее после кромочной я вяжу петлю, провязанную серым цветом. Я ее здесь также провязываю серым цветом, так как она здесь выглядит как изнаночная петля, и я ее провязала тоже изнаночной. Следующая петля белым цветом, я ее должна оставить белым цветом, поэтому в изнаночном ряду эту петлю я переснимаю на правую спицу не провязанной, и рабочая нить при этом идет перед работой, вот так. Следующая петля изнаночная серым цветом, следующая петля переснимается не провязанной на правую спицу нить перед работой, следующая петля изнаночная серым цветом, следующая петля белым цветом переснимается на правую спицу не провязанной, нить при этом перед работой. Следующая петля изнаночная серым цветом, следующая петля белым цветом не провязывается, переснимается на правую спицу, нить перед работой. И таким образом я вяжу до конца изнаночного ряда. В конце изнаночного ряда я меняю цвет пряжи. Последнюю петлю перед кромочной я провязала серым цветом, и сейчас серый цвет я должна оставить. Я оставляю серый цвет, но таким образом, чтобы эта нить перекрестилась с белым цветом. То есть я эту нить кладу поверх белой пряжи и беру в работу сейчас белую пряжу. Вот так. Сейчас у меня оказалась в работе белая пряжа, и последнюю кромочную сейчас я провяжу не серым цветом, а белым цветом. Вот так. Поворачиваю работу на лицевую сторону. Я повернула работу на лицевую сторону, и сейчас я буду вязать по схеме узора третий ряд. В третьем ряду первая петля у меня выглядит серым цветом, далее все следующие петли 9 петель белым цветом, и далее повторяется раппорт: серым цветом петля, 9 петель белым цветом, серая петля, 9 петель белым цветом, и таким образом до конца. Первую петлю кромочную я снимаю не провязанной. Следующая петля по схеме узора идет серым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной, и при этом рабочая нить идет за работой. Далее следующие 9 петель я вяжу лицевыми петлями белым цветом. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Затем следующий раппорт. Опять первая петля серым цветом переснимаем на правую спицу не провязанной, нить рабочая идет за работой. И следующие 9 петель провязываем лицевыми петлями белой пряжи.
Последняя петля, как мы знаем, для симметрии полотна, она выглядит у нас серым цветом. Я ее переснимаю на правую спицу не провязанной, нить идет за работой. И последнюю кромочную петлю я провязываю изнаночной петлей. Поворачиваю работу на изнаночную сторону. Изнаночный ряд я провязываю по рисунку. Первую кромочную снимаю не провязанной. Следующая петля у меня выглядит серым цветом, поэтому я ее переснимаю на правую спицу не провязанной. И нить рабочая идет перед работой, так как это изнаночный ряд. Следующие 9 петель провязываю белым цветом изнаночными петлями. Далее 1 петля серым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной, нить рабочая идет перед работой. Следующие 9 петель изнаночными петлями белым цветом. Последняя петля перед кромочной серым цветом, я ее снимаю на правую спицу не провязанной, нить перед работой. Эту нить я оставляю, и сейчас я ввожу в работу серый цвет. Я кладу эту нить поверх серой нити, беру в работу серую нить, придерживаю белую. И последнюю кромочную петлю я провязываю изнаночной серым цветом. Вот так. Немного подтягиваю белую нить. Поворачиваю работу на лицевую сторону. Сейчас у меня в работе серая нить, и по схеме узора я должна вязать 5-й ряд. В 5-м ряду у меня первые 2 петли серым цветом, затем 1 белая, 1 серая, 1 белая, 1 серая, 1 белая, 1 серая, 1 белая и 1 серая. Затем следующий раппорт: 2 серые, 1 белая, 1 серая, и таким образом до конца ряда. Вяжем 5-й ряд. Первая кромочная снимается не провязанной. Следующие 2 петли я провязываю серым цветом лицевыми петлями. Следующая петля белая, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной, нить за работой. Следующая петля 1 серая, следующая петля белая, переснимаю на правую спицу, следующая петля серая, следующая петля белая, переснимаю на правую спицу, следующая петля серая, следующая петля белая, переснимаю на правую спицу, и следующая петля серым цветом я ее провязываю. Здесь заканчивается раппорт. Следующий раппорт: 2 серые петли, 1 белая, переснимаю петлю, 1 серая, 1 белая, 1 серая, провязываю, 1 белая, переснимаю не провязанной, 1 серая, 1 белая, переснимаю не провязанной, и в конце 2 серые петли. Последняя кромочная провязывается изнаночной. Поворачиваю работу на изнаночную сторону. Изнаночный ряд вяжу по рисунку. Первая кромочная снимается не провязанной. Далее я вижу 2 изнаночные серые петли. Я их провязываю сейчас изнаночными петлями серой пряжей. Следующая петля белая. Я ее переснимаю на правую спицу так, чтобы она осталась белой. Нить при этом в изнаночном ряду, напоминаю, идет перед работой. Следующая петля серая, провязываю изнаночной петлей. Следующая белая петля, переснимаю на правую спицу не провязанной. Следующая серая петля, провязываю
изнаночной петлей. Следующая петля белая, переснимаю на правую спицу не провязанной. Далее петля серая, провязываю серым цветом. Следующая петля белая, переснимаю не провязанной. Следующие 3 петли я вижу провязаны серым цветом, поэтому я их сейчас также провязываю серым цветом изнаночными петлями. Следующая петля белым цветом переснимаю, не провязанной на правую спицу. Следующая петля серым цветом, поэтому я ее провязываю. Следующая петля белым цветом, я снимаю ее не провязанной. Следующая петля серым цветом. И таким образом вяжу по рисунку до конца ряда. В конце ряда меняю цвет пряжи. Напоминаю, каким образом я это делаю. Серую пряжу я кладу на белую нить, оставляю серую нить и ввожу в работу белую нить. И последнюю кромочную провязываю изнаночной уже белой нитью. Вот так. Поворачиваю работу на лицевую сторону. В лицевом ряду сейчас я по схеме узора буду вязать 7 ряд. В 7 ряду я вижу, первая петля идет белым цветом, следующая петля серым цветом, следующие 7 петель белым цветом и последняя петля в раппорте серым цветом. Далее все повторяется. Итак, вяжем 7 ряд. Первая кромочная петля снимается не провязанной. Следующая петля по схеме узора провязывается лицевой петлей белым цветом. Далее следующая петля серым цветом выглядит, поэтому я ее переснимаю, чтобы она осталась серым цветом на правую спицу, не провязанная нить заработает, так как это лицевой ряд. И следующие 7 петель провязываю лицевыми белой пряжей. Провязала 7 петель лицевыми белой пряжей. И следующая петля выглядит серым цветом, поэтому я для того, чтобы она осталась серым цветом, переснимаю на правую спицу не провязанной, нить рабочую держу за работой. Следующая петля после этой идет белым цветом, то есть мы сейчас начинаем с этой петли новый раппорт. Значит, вот по схеме белым цветом первая петля, я ее вот сейчас провязала белым цветом. Следующая петля серым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной, так чтобы она осталась и здесь серым цветом. Нить идет за работой. И далее 7 петель провязываю лицевыми петлями белым цветом. Следующая петля серым цветом, я ее переснимаю не провязанной на правую спицу нить за работой. И последняя петля перед кромочной белым цветом, я ее провязываю белой пряжей. Последнюю кромочную я провязываю изнаночной. 7 ряд провязала до конца и поворачиваю работу на изнаночную сторону. С изнаночной стороны сейчас идет 8 ряд, я буду вязать все по рисунку, как смотрят петли. Первую кромочную снимаю, следующая петля белым цветом, я ее провязываю изнаночной, следующая серым цветом, я ее переснимаю на правую спицу, так чтобы она осталась серым цветом. Далее 7 петель белым цветом изнаночными. Следующая петля идет серым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанная, нить идет при этом перед работой. Следующая петля белым цветом, я ее провязываю изнаночной белой пряжей. Следующая петля серым цветом, я ее переснимаю не провязанной. И далее идут 7 изнаночных петель, я их провязываю изнаночными белой пряжей. Далее 1 петля серым цветом, я ее переснимаю не провязанной, и 1 петля последняя перед кромочной
белым цветом я ее провязываю белым цветом изнаночной. И в конце изнаночного ряда я таким образом буду делать в конце каждого изнаночного ряда, я меняю цвет пряжи. Белую пряжу оставляю, кладу ее поверх серой, беру в работу серую пряжу, вот так. Вот я расположила эту ниточку поверх серой, придерживаю ее и беру в работу серую нить. И сейчас последнюю кромочную я провяжу серой нитью. Вот так. 8 ряд с изнаночной стороны провязан. Сейчас я поворачиваю работу на лицевую сторону. Я повернула работу на лицевую сторону. Вот как сейчас уже выглядит наш рисунок. И сейчас я буду по схеме узора вязать 9 ряд. В 9 ряду первые 3 петли провязаны серым цветом, затем 1 белым, 1 серым, 1 белым, 1 серым, 1 белым и 2 петли серым цветом. Далее все повторяется. Вяжем 9 ряд. Первую кромочную петлю я снимаю. Следующие 3 петли вяжу лицевыми петлями серым цветом. Следующая петля выглядит белым цветом по схеме узора, поэтому я ее оставляю белой, переснимаю на правую спицу не провязанной, не держу за работы. Следующая петля серым цветом, я ее провязываю лицевой. Следующая петля белым цветом, поэтому я ее переснимаю, чтобы оставить белой, не держу за работы. Следующая петля серым цветом, я ее провязываю. Следующая петля белым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной. И далее последние 2 петли в раппорте у меня идут серым цветом, поэтому я их провязываю лицевыми петлями серым цветом. Далее все повторяем по схеме узора. 3 петли серым цветом, 1 петля белым цветом, я ее переснимаю не провязанной, 1 петля серым цветом, провязываю лицевой, 1 петля белым цветом, переснимаю не провязанной, 1 петля серым цветом, провязываю лицевой, 1 петля белым цветом, переснимаю не провязанной. И в конце раппорта здесь у меня должны быть 2 петли серым цветом. И 1 петля у нас в конце идет для симметрии полотна, провязывается у нас тоже серым цветом. Последняя кромочная петля провязывается изнаночной. Поворачиваю работу на изнаночную сторону. С изнаночной стороны я сейчас буду вязать 10 ряд. В 10 изнаночном ряду вяжу по рисунку. Первую кромочную снимаю, далее вяжу 3 петли, я вяжу изнаночные серым цветом, поэтому я их провязываю изнаночными серым цветом. 1 петля я вяжу белым цветом, поэтому я ее переснимаю не провязанной на правую спицу. 1 петля серая, вяжу серым цветом изнаночной. 1 петля белая, переснимаю. 1 петля серая, провязываю изнаночной. 1 петля белая, переснимаю. Обратите внимание, постоянно держу в изнаночном ряду нить рабочую, когда переснимаю петлю перед работой. Следующие 5 петель я вяжу изнаночными серым цветом, поэтому я их и провязываю изнаночными серым цветом. Следующая петля белая, переснимаю не провязанной. Следующая петля серая, провязываю изнаночной. Следующая петля белая, переснимаю. Следующая петля серая, провязываю изнаночной. Белую переснимаю. И 3 петли в конце провязываю серым цветом изнаночными петлями. Последняя осталась кромочная. И опять же таки перед тем, как провязать кромочную петлю, я сначала поменяю цвет пряжи на другой. Кладу серый цвет поверх белого. Беру в работу белый цвет и провязываю последнюю кромочную изнаночную. Вот так. 10 ряд провязан до конца. Сейчас я поворачиваю работу на лицевую сторону.
С лицевой стороны сейчас я должна провязать 11 ряд. В 11 ряду у меня первая петля идет серым цветом, следующая белым цветом, одна петля серым цветом, следующие 5 белым цветом, одна петля серым и одна белым. Затем все повторяется. Вяжем сейчас белым цветом. Первую петлю кромочную я снимаю и вяжу по схеме узора. Первая петля серым цветом, я ее переснимаю так, чтобы она осталась серым цветом на правую спицу не провязанной. Следующая петля по схеме узора белым цветом, я ее провязываю лицевой белым цветом. Следующая петля серым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной. И следующие 5 петель у меня по схеме узора должны быть провязаны белым цветом. Я их провязываю лицевыми белым цветом. В конце раппорта одна петля серая, поэтому я ее переснимаю не провязанной на правую спицу нить за работы. И одна петля белая, я ее провязываю белым цветом. Затем все повторяется сначала, то есть по схеме узора. Одна петля серая, я ее переснимаю не провязанной на правую спицу. Одна петля белая, я ее провязываю белым цветом. Одна петля серая, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной. И следующие 5 петель провязываются лицевыми петлями белым цветом. Я их сейчас провяжу белым цветом. В конце раппорта одна петля серая, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной, одна петля белая и последняя петля перед кромочной для симметрии серым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной. Последняя кромочная провязывается изнаночной. Поворачиваю работу на изнаночную сторону. С изнаночной стороны я сейчас буду вязать 12 ряд. В 12 ряду вяжем все по рисунку. Первую кромочную снимаю, следующая петля серая, я ее переснимаю не провязанной, следующая петля белая провязываю белым цветом, следующая петля серая, я ее переснимаю, так как у нас сейчас в работе белый цвет, и чтобы петля, которая серая в предыдущем ряду осталась серой, я ее просто пересняла на правую спицу не провязанной. Далее 5 петель изнаночными белым цветом, я их провязываю тоже изнаночными белым цветом. Одна петля серая, поэтому я ее переснимаю, чтобы она осталась серой. Одна петля белая, провязываю изнаночной белым цветом. Одна петля серая, переснимаю. Одна петля белая, провязываю белым цветом. Одна петля серая, переснимаю. 5 петель изнаночных белым цветом провязываю изнаночными белым цветом. Одна петля серая, переснимаю. Одна петля белая, провязываю белым цветом изнаночной петлей. И одна петля последняя серая, я ее переснимаю не провязанная на правую спицу. И в конце изнаночного ряда меняю цвет пряжи. Кладу белый цвет поверх серого, беру в работу серый цвет и последнюю кромочную провязываю другим цветом. Вот так. Поворачиваю работу на лицевую сторону. С лицевой стороны я сейчас буду вязать 13 ряд. Обратите внимание, я сейчас обозначила некоторые ряды серым цветом. Вот напротив первого ряда я зарисовала клеточку 5 ряда, 9 ряда, 13 ряда. Это значит то, что вот эти ряды мы вязали серым цветом, а все остальные вязали белым цветом. И сейчас у меня будет в работе 13 ряд, и я буду вязать его серым цветом. Вот в предыдущем 12 ряду мы поменяли белый цвет пряжи на серый, и сейчас я буду вязать серым цветом. Можете для удобства сделать таким же образом. Ряды, которые провязываются другим цветом, обозначить каким-то образом, так как сделала это я на своей схеме. Итак, по схеме узора в 13 ряду первые 4 петли я должна провязать серым цветом. Одна петля должна быть белым цветом, одна серая, одна белая и 3 петли
серым цветом в конце раппорта. Далее все повторяется. Вяжем 13 ряд. Первую петлю кромочную я снимаю не провязанной. Следующие 4 петли по схеме узора я провязываю лицевыми серым цветом. Провязала 4 петли лицевыми серым цветом. Далее по схеме узора идет 1 петля белая, я ее переснимаю не провязанной на правую спицу. Следующая петля серым цветом, я ее провязываю серым цветом. Следующая петля белая, я ее переснимаю не провязанной на правую спицу. И в конце раппорта 3 петли лицевые серым цветом, я их провязываю лицевыми серым цветом. Далее повторяем 4 петли серым цветом, 1 петля белая переснимается на правую спицу, 1 петля серым цветом провязывается, 1 петля белым цветом переснимается на правую спицу и 3 петли в конце раппорта серым цветом лицевыми петлями. Последняя перед кромочной, это для симметрии, провязываем ее серым цветом. Последняя петля кромочная провязывается изнаночной. Поворачиваю работу на изнаночную сторону. С изнаночной стороны сейчас у меня будет идти 14 ряд, я его провяжу по рисунку. Как провязываются петли по рисунку в ленивом жаккарде я вам уже показывала несколько раз в этом узоре. Поэтому сейчас я провяжу этот 14 ряд самостоятельно по рисунку. Я провязала 14 ряд до конца, это был изнаночный ряд, повернула работу на лицевую сторону, с лицевой стороны вот так сейчас выглядит уже узор. И сейчас я буду по схеме узора вязать 15 ряд. 15 ряд у меня идет белой пряжей. Первую петлю я провязываю по схеме белым цветом, следующая петля должна быть серым цветом, затем белым цветом следующая петля серым цветом, следующие 3 петли белым цветом, 1 петля серым цветом, 1 петля белым цветом и 1 петля в конце раппорта серым цветом. Затем все повторяется. Вяжем 15 ряд белым цветом. Первую петлю кромочную я снимаю не провязанной. Следующая петля провязывается лицевой белым цветом. Следующая по схеме узора серым цветом, я ее переснимаю. Следующая петля белым цветом, я ее провязываю. Следующая петля серым цветом по схеме узора, я ее переснимаю. И затем 3 петли белым цветом, я их провязываю лицевыми белой пряжей. Затем следующая петля серым цветом, я ее переснимаю не провязанной на правую спицу. Следующая петля белым цветом, я ее провязываю белым цветом. И последняя петля в раппорте, вот она, переснимается на правую спицу не провязанной, так как это серая петля. И затем все повторяется. Первая петля белым цветом, следующая петля переснимается на правую спицу, так как она серая должна быть. Следующая петля белым цветом, следующая серым цветом, переснимаю ее. Следующие 3 петли провязываю белым цветом. 1 петля серым цветом, 1 петля белым цветом, 1 петля серым цветом. И последняя петля перед кромочной провязывается белым цветом. Кромочная петля провязывается изнаночной петлей. 15 ряд провязан. Я сейчас поворачиваю работу на изнаночную сторону. И с изнаночной стороны я провяжу все петли по рисунку.
16 ряд с изнаночной стороны провязан до конца, и сейчас по схеме узора я буду вязать 17 ряд. Я в конце 16 ряда поменяла цвет пряжи с белого на серый, и сейчас 17 ряд я буду провязывать серым цветом. В 17 ряду по схеме узора первая петля белым цветом, затем следующие 4 серым цветом, следующая петля 1 белым цветом, следующие 4 петли серым цветом. Далее все повторяется. Вяжем 17 ряд. Первая кромочная снимается не провязанной, следующая петля белым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной. Следующие 4 петли провязываю лицевыми серым цветом. Одна петля белым цветом, я ее переснимаю не провязанной на правую спицу. И в конце раппорта 4 петли серым цветом. Я их провязываю серым цветом лицевыми петлями. Новый раппорт. В начале схемы первая петля белым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной. Затем 4 петли серым цветом провязываю лицевыми петлями. Одна петля белым цветом, я ее переснимаю не провязанной, и в конце раппорта 4 петли серым цветом. Последняя петля перед кромочной должна быть белым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной и кромочную провязываю изнаночной. Последняя петля перед кромочной, вот эта, всегда повторяет начало раппорта. Вот смотрим на начало раппорта. 17 ряд провязан у меня до конца. Я сейчас поворачиваю работу на изнаночную сторону и провяжу 18 ряд с изнаночной стороны по рисунку, как смотрят петли. Я провязала 18 ряд с изнаночной стороны до конца, повернула работу, перед этим кромочную провязала последнюю другим цветом, в моем случае сейчас белым. И следующий ряд с лицевой стороны, это 19 ряд, я буду провязывать белым цветом. По схеме узора в 19 ряду первые 2 петли белым цветом провязаны, далее следующая петля серым цветом, следующая белым, следующая серым, следующая белым, следующая серым, следующая белым, следующая серым, и в конце раппорта 1 петля белым цветом. Затем все повторяется вот с начала схемы нашего узора. Вяжем 19 ряд. Первую кромочную петлю я снимаю не провязанной, следующие 2 петли по схеме узора провязаны белым цветом, поэтому я провязываю также в своем образце первые 2 петли белым цветом лицевыми петлями. Следующая петля идет серым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной. Следующая петля белым цветом, провязываю лицевой белым цветом. Следующая петля серым цветом, переснимаю не провязанной. Следующая петля белым цветом, провязываю лицевой белым цветом. Следующая петля серым цветом, переснимаю не провязанной. Следующая петля белым цветом, провязываю лицевой белым цветом. Следующая петля серым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной. И далее в конце раппорта 1 петля белым цветом. Я ее провязываю белым цветом. Затем все повторяем сначала. 2 петли белым цветом, 1 серым переснимаю, 1 петля белым провязываю, 1 серым переснимаю, 1 белым провязываю, 1 серым переснимаю, 1 белым провязываю, 1 серым переснимаю, и в конце раппорта 1 петля белым цветом, я ее провязываю белым цветом.
Для симметрии петля повторяет начало раппорта, и в начале раппорта у нас первая петля белым цветом в 19 ряду, поэтому я ее также провязываю белым цветом. Последняя кромочная провязывается изнаночной. 19 ряд провязан до конца. Вот как сейчас выглядит у нас уже рисунок. Я поворачиваю сейчас работу на изнаночную сторону, и с изнаночной стороны буду вязать 20 ряд. Изнаночная сторона у нас провязывается по рисунку. В конце изнаночного ряда меняется цвет пряжи. 20 ряд с изнаночной стороны провязан до конца. В конце 20 ряда я поменяла цвет пряжи с белого на серый. И сейчас с лицевой стороны я буду вязать серым цветом 21 ряд. В 21 ряду по схеме узора первая петля провязывается серым цветом, следующая белая, затем следующие 7 петель серым цветом, следующая петля в конце раппорта белая. Вяжем 21 ряд. Первую кромочную я снимаю не провязанной. Следующая петля по схеме узора в 21 ряду идет серым цветом. Я ее провязываю лицевой серым цветом. Следующая петля белым цветом, я ее переснимаю. И следующие 7 петель провязываю серым цветом лицевыми петлями. Семь петель провязаны серым цветом. Следующая петля, это последняя петля в раппорте, выглядит белым цветом. Я ее переснимаю на правую спицу не провязанной. И повторяем. Сначала идет первая петля в раппорте серая, провязываю серым цветом. Следующая белым цветом, я ее переснимаю. Затем следующие 7 петель я провязываю лицевыми серым цветом. Последняя петля в раппорте выглядит белым цветом, я ее переснимаю. И затем последняя петля перед кромочной, это для симметрии, она повторяет начало раппорта. И в начале раппорта 21 ряда у нас серым цветом лицевая петля. Я ее провязала серым цветом. Последняя кромочная провязывается изнаночная. Я провязала 21 ряд до конца, и сейчас поворачиваю работу на изнаночную сторону. С изнаночной стороны сейчас у меня будет идти 22 ряд. И этот ряд я провяжу по рисунку, как и все предыдущие изнаночные ряды. В конце изнаночного ряда я поменяю цвет пряжи с серого на белый. Я провязала 22 ряд с изнаночной стороны до конца. В конце ряда поменяла цвет пряжи с серого на белый. И сейчас я с лицевой стороны буду вязать 23 ряд. В 23 ряду в начале раппорта идет 3 лицевые петли белым цветом, следующая петля серым цветом, 1 петля белая, 1 серая, 1 белая, 1 серая, и в конце раппорта 2 петли белым цветом. Затем все повторяется. Вяжем 23 ряд. Первую кромочную петлю я снимаю не провязанной. Следующие 3 петли по схеме узора лицевыми петлями белым цветом. Я их провязываю белым цветом. Затем следующая петля серая, я ее переснимаю не провязанной на правую спицу. Следующая петля белым цветом, я ее провязываю. Следующая петля серым цветом, я ее переснимаю. Следующая петля белым цветом, я ее провязываю. Следующая петля серым цветом, я ее переснимаю. И в конце раппорта 2 петли белым цветом, я их провязываю лицевыми белым цветом. Затем все повторяем. 3 петли лицевые белым цветом, 1 петля серая, переснимаю ее, 1 петля белая, провязываю, 1 петля серая, переснимаю, 1 петля белая, провязываю, 1 петля серая, переснимаю,
И в конце раппорта 2 петли белым цветом. Я их провязываю белым цветом. Последняя петля, которая идет для симметрии, она всегда повторяет начало раппорта. И в начале 23 ряда у нас белая петля, поэтому я ее провязываю белым цветом. Последнюю кромочную я провязываю изнаночной. 23 ряд белым цветом провязан до конца. Сейчас я поверну работу на изнаночную сторону и с изнаночной стороны провяжу 24 ряд, и он провязан будет у меня по рисунку. В конце 24 ряда я поменяю цвет пряжи с белого на серый. Я провязала с изнаночной стороны 24 ряд до конца. В конце ряда поменяла цвет пряжи с белого на серый, то есть последнюю кромочную провязала серым цветом. И сейчас повернула работу на лицевую сторону. Вот как сейчас выглядит у меня уже рисунок. С лицевой стороны сейчас я буду серым цветом вязать 25 ряд. В 25 ряду в начале идет 1 петля белым цветом, следующая петля серым цветом, следующая петля белым цветом, затем 5 петель серым цветом, 1 петля белым, 1 петля серым, и затем все повторяется. Вяжем 25 ряд. Первую кромочную я снимаю. Затем следующая петля в 25 ряду идет белым цветом, поэтому я ее тоже переснимаю на правую спицу, не провязана, нить держу за работой. Следующая петля серым цветом, я ее провязываю серым цветом. Следующая петля белым цветом, я ее переснимаю, не провязанной на правую спицу. Следующие 5 петель серым цветом, я их провязываю серой нитью, лицевыми петлями. Следующая петля после этих 5 идет белым цветом, я ее переснимаю. И последняя петля в раппорте серым цветом, я ее провязываю серым цветом. Затем повторяем. 1 петля белая, переснимаю, 1 петля серая, провязываю, 1 петля белая, переснимаю, 5 петель серым цветом провязываю. Одна петля белым цветом переснимаю, 1 петля серым цветом провязываю. Это был конец раппорта. И следующая петля, это последняя петля перед кромочной, и она повторяет начало ряда, начало раппорта. У нас в начале 25 ряда белая петля, поэтому я ее переснимаю на правую спицу, не провязанной, и она остается белой петлей. Последнюю кромочную я провязываю изнаночную. 25 ряд провязан до конца. Сейчас я поверну работу на изнаночную сторону. С изнаночной стороны буду вязать 26 ряд по рисунку. В конце 26 ряда я поменяю цвет пряжи с серого на белый. Вяжу 26 ряд с изнаночной стороны по рисунку. Я провязала 26 ряд до конца. Это был ряд с изнаночной стороны. В конце ряда я поменяла цвет пряжи с серого на белый. И сейчас я буду вязать с лицевой стороны 27 ряд. Он провязывается белым цветом. Итак, в 27 ряду первые 4 петли лицевыми белым цветом провязываются, затем следующая петля серым цветом, следующая белым цветом, следующая серым цветом и 3 петли в конце раппорта белым цветом. Затем все повторяется. Вяжем 27 ряд. Первую кромочную снимаю, следующие 4 петли по схеме узора вяжутся белым цветом лицевыми. 1 петля серая, переснимаю не провязанная на правую спицу, 1 петля белая, провязываю белым цветом, 1 петля серая, переснимаю на правую спицу не провязанной, и 3 петли в конце раппорта белым цветом, провязываю 3 петли белым цветом. Затем все повторяю. 4 петли белым цветом,
1 петля серым цветом, 1 петля белым цветом, 1 петля серым переснимаю и 3 петли в конце раппорта белым цветом. Провязываю эти 3 петли белым цветом. Последняя петля для симметрии, она выглядит у нас как петля белым цветом, я ее тоже провязываю белым цветом и кромочную провязываю изнаночной. 27 ряд провязан до конца. Сейчас я поверну работу на изнаночную сторону. С изнаночной стороны провяжу 28 ряд по рисунку. В конце ряда поменяю цвет пряжи с белого на серый. 28 ряд провязан до конца. Это был ряд с изнаночной стороны. В конце ряда я поменяла цвет с белого на серый. И сейчас я приступаю к вязанию 29 ряда. То есть 29 ряд я сейчас буду провязывать серым цветом. И в начале этого ряда, это лицевая сторона, у меня будут провязываться следующие петли. 1 петля серым цветом, 1 белым, 1 серым, 1 белым, 3 серым, 1 белым, 1 серым, 1 белым, и затем все повторяется. Вяжем 29 ряд. Первую петлю кромочную я снимаю не провязанной. Следующая петля по схеме узора идет серым цветом, я ее провязываю серым цветом. Следующая белым цветом переснимаю не провязанной. Следующая серым цветом провязываю серым цветом. Следующая белым цветом переснимаю не провязанной на правую спицу. И следующие 3 петли серым цветом. Затем после этих 3 петель 1 петля белым цветом переснимаю, 1 петля серым цветом провязываю серым цветом, и последняя петля в раппорте выглядит белым цветом, я ее переснимаю на правую спицу не провязанной. Затем все повторяется. 1 петля серым цветом, 1 белая переснимается, 1 серым цветом провязываю, 1 белая переснимается, и затем 3 петли серым цветом, я их провязываю серым цветом. 1 петля белая переснимаю не провязанной, 1 петля серая провязываю серым цветом, 1 петля белая переснимаю и 1 петля, это для симметрии, в конце полотна провязывается серым цветом. Последняя кромочная провязывается изнаночной. 29 ряд серым цветом провязан до конца. Сейчас я поверну работу на изнаночную сторону. С изнаночной стороны провяжу по рисунку 30 ряд. Это изнаночный ряд. В конце ряда я поменяю цвет с серого на белый. Я провязала 30 ряд до конца. Это был ряд с изнаночной стороны. В конце ряда я поменяла цвет пряжи с серого на белый. И сейчас с лицевой стороны я буду вязать 31 ряд белым цветом. В 31 ряду первые 5 петель провязываются белым цветом лицевыми петлями. Затем 1 серая петля и затем 4 петли белым цветом. Затем все повторяется. Вяжем 31 ряд. Первую кромочную я снимаю. Затем следующие 5 петель по схеме узора. Это белые петли. Я провязываю лицевыми 5 белой пряжей. 5 петель я провязала белой пряжей. 1 петля серая, я ее переснимаю не провязанной. Затем 4 белым цветом. Раппорт провязан до конца. Затем все повторяем. 5 петель белым цветом. 1, 2, 3, 4, 5. 1 петля серая, я ее переснимаю. И 4 белых. 1, 2, 3, 4. И последняя петля это для симметрии, она у нас белая петля, я ее провязала белым цветом. Последняя кромочная провязывается изнаночной. Поворачиваю работу на изнаночную сторону. С изнаночной стороны сейчас я буду вязать по рисунку 32 ряд, то есть как смотрят петли. И в конце ряда я поменяю цвет пряжи с белого на серый.
Я провязала 32 ряд до конца по рисунку. В конце ряда я поменяла цвет пряжи с белого на серый. Сейчас повернула работу на лицевую сторону. С лицевой стороны сейчас буду вязать серым цветом 33 ряд. В 33 ряду петли чередуются. Одна белая, одна серая, одна белая, одна серая. И таким образом до конца. Вяжем 33 ряд. Первую кромочную я снимаю. И по схеме узора первая петля у меня белым цветом. Я ее переснимаю на правую спицу не провязанной. Следующая петля серым цветом провязываю серым цветом. Следующая белым цветом переснимаю на правую спицу не провязанной. Следующая серым цветом провязываю серым цветом. Следующая белая петля переснимаю не провязанной. Следующая петля серым цветом провязываю ее серым цветом. Следующая петля белым цветом, затем одна серая, одна белая и одна серая. Это конец раппорта. Затем все повторяется. Одна петля белая переснимаю не провязанной, одна серая провязываю, одна белая переснимается не провязанной, одна серая провязываю. И таким образом вяжу до конца ряда. Последнюю кромочную провязываю изнаночной. Поворачиваю работу на изнаночную сторону. И с изнаночной стороны сейчас я провяжу 34 ряд. И он у меня будет провязан по рисунку, то есть как смотрят петли. Я провязала 34 ряд до конца. Вот как сейчас выглядит узор. 34 рядом я завершила вывязывание полностью раппорта в высоту. Вот с 1 по 34 ряд составляет раппорт в высоту. И далее мы будем либо же повторять все, начиная с первого ряда, либо же мы можем сочетать этот узор зигзаги с каким-либо другим узором ленивого жаккарда, например, с ромбами. И на сегодня у меня все. Всем всего хорошего.